подписчики. Никаких подписчиков не надо. Короче. Начал снимать. Да. Сюда снимать. Тряпка. Пацаны, тряпка. Отвечаю, ботинка. Вот смотрите. Вот обыкновенный ботинок. 2 носка. Делаем ветер. Смотрите. Самая офигенная фигня. Во-первых, ноги не потеют. Самое главное правильно завернуть. Типа портянка. Но портянка серьезная. Посмотрим. Будет вот так. Смотрите. Великолепно. Это на ботинок. Носок не портится. Нога офигенная. Четко зафиксированная. Пацаны, это для вас. Отвечаю. Ну, шнурки, правда, я поменял, потому что шнурки здесь говно. Шнурки говно. Шнурки, я взял веревку хорошую. И все. Ничего не смешно здесь. Вот смотрите. Теперь нога не потеет. Носок никогда не будет у тебя портиться. Дырок не будет. Будешь ходить. 3 года хожу в носках. 3 года. Сапог офигенный. Просто пиздец.